Всем привет, друзья! И сегодня у нас будет необычный для канала формат, экспериментальный. Все персонажи вымышлены, и когда кончится видео этого смайлика, все неправда, все вымысел, не беспокойтесь, я не тупой. И это все, что я хотела вам сказать. Приятного вам просмотра. Приветствую, дорогих слушателей, с вами Радио Ермин. И сегодня мы подумаем о том, что такое песня без слов. Песня без слов – это когда нет музыки. А когда нет музыки, на помощь приходят любимые детские сериалы. В нашем случае это «Фиксики». Как по мне, песня хорошая, только чутка быстровато. Если что, это не наш редактор, это просто песня была скачана в качестве 2х. А наш следующий претендент, 6-е место по лютости, это песня молодежная, я бы сказал, потому что автор использует слова «паразиты». Так. Ну, в общем, как-то так. Сегодня вечером все так же почит небо. Оно привыкло ему плакать не впервой, как будто что-то там за облаками где-то кричит вместо меня: вернись, постой. Постой! Чувак, твоя песня крутая, но ее нереально слушать. Определись, что, когда и где. А мы тем временем перейдем к следующей песне. Эта песня, к сожалению, заблудшего на пути в Асгард. Это, кстати, первая песня, которую мы прослушали не полностью. Ну, и первая песня без определенных слов. Люди, вы вообще видели этот видеоряд? Вы понимаете, какие ассоциации у вас должны происходить, когда вы видите этот видеоряд? Ну, каждый сталкивался с ситуацией, в которой нужно что-то поделить. Вот это конкретная ситуация с победой, я так понял, женщины. Она все, что я имею. Что за хрень несет этот радиоведущий? Он что, не видит всей бесполезности и абсурдности данного марафона? Зачем, блин, вы мучаете наших любимых зрителей? А сейчас где-то далеко скупую слезу пустили фанаты ФНАФ. Ведь эта песня называется ФНАФ. ФНАФ 2 песня без музыки. А названия остальных песен при скачивании будут по ссылочке в описании. Make your sorrows go away. Time for fears to fade. The jolly night here thou awaits. No use to call for aid. The music walks inside, playing creaking. Feel free to life as they are split. If you don't think you merrily playing, tell us for it out for a minute. You're the last garden and hearts can see it. Tonight we're always in the shadows. А сейчас мы отвлечемся от мирских забот и погрузимся в дивный старинный мир песен африканских пигмеев. Yeah.
Следующая наша песня уникальна тем, что на протяжении трети саундтрека из фиксиков она играет 2 раза, а также тем, что называется музыка без музыки. Итак, слушаем. А на видеофоне у нас стояла единственная картинка, которая никак не относится к музыке, и при этом ее выдает по запросу «нет музыки». Класс! А так она звучит без заставки из фиксиков. Этот радиоведущий полный тупло. Вот что вы услышали в этой музыке без музыки? Ничего. Зачем делать такие убогие лютые топы? Зачем? Чтобы вы поржали? А я думаю, что эксперимент удачный, и с вашей поддержкой мы можем выпустить еще несколько таких роликов. А с вас лайк, там, подписочка, может быть, комментик. А с вами был Ердан с канала Дабли, и всем, скорее всего, пока.